The time is right, your perfume fills my head. The stars get red and oh, the night's so blue. And then I go and start it all by saying something stupid like I love you. I love you. I love you. I love you. Об общественной сущности обломщины нам расскажет... Светлана Афанасьевна, вот товарищ старший сержант хочет ответить. Сержант? Пожалуйста. Школьная программа для взрослых. Прекрасное руководство к действию, но и к объяснению своих поступков в начале нашей программы. Something stupid when I love. Так всегда говорит, если чувствуете, что something или almost stupid. Но сейчас не об этом, дорогие друзья. Хотя, в общем, наша программа впрямую занимается тем, что almost stupid переводит хотя бы в something stupid. Меня зовут Игорь Женька, школьная программа для взрослых. Ага, теперь лапами трясти.